Есть быстро. Есть быстро, все плохо. Родной, что ты делаешь, а? Нормально разговаривай, пожалуйста. А? Нормально разговаривай, пожалуйста. Я тебе нормально разговариваю. Нормально разговаривай, пожалуйста. А что делаешь? Что я Ты делаю? Специально сделали? или Что? как? Специально сделали? А? Тебе что, блядь, запись регистратору показать, нахуй? Объехал по левой полосе, блядь. За то, что, сука, я тебя там не пропустил, блядь. Проблема нужна, у меня все записано, блядь. Там вас не пустил, позряз за лупу, блядь, помял мне. Да мне похуй, я один хуй, я это делать буду. Хуй уедете нормально, блядь, понятно? Только что Нормально, нужно разговаривать, понятно? Подошли. Нормально разговариваем, что ты ГАИ кричишь вызывайте, вообще? блядь. ГАИ вызывайте, нахуй.